Ну чё, с жучком пошли уже далеко гулять. Да, жучок вон носится, видите, уже чувствует себя очень хорошо. Сейчас пойдем мы к речке прогуляемся. Жучка, жученька, не торопись, не торопись. Ну, я считаю, что она перенесла достаточно неплохо эту операцию. Дней, наверное, 5 она так из будки своей не выходила. Ну и все. Пришло время. О, понятно. Не будем снимать. Ну, в общем, жучок соскучился у нас по прогулкам. Да, жуч? Соскучился? Скучал по прогулкам? Скучал. Все, бегает. Уже только плаксивый стал жучок очень. Эмоционально. Очень эмоциональный. Теперь, да, жуч? Ты очень... Все время так... Видно, я тоже ей слишком много внимания уделял. Там чухал ее, чесал с ней в будке. Так, это что? Ящур какой-то. Иди. Дохлый. Дохлый ящур. От солнца, наверное, сдох. Так, жуть. И теперь она думает, что я ее все время буду чухать и чесать. Но это она ошибается. Вот здесь крапива, видали какая? О, выше человеческого роста. Крапива у нас. Так, ну кто там писал, что жучки там все вырезали, там все на свете. Да ей ничего не вырезали. Операция достаточно легкая была. Никакой матки, никаких яичников ей не вырезали. Ей просто трубы там зашили и все. Там, по-моему, перегнуть, зашить. Ничего страшного в этом нету. Вот, так что все у нее на месте. Вот. Ну все. То есть, я думаю, что жучка полностью адаптировался. Да, жучок? Ты адаптировался полностью? Ну хорошо. Вот уже пошли гулять далеко. И надолго. На часик, наверное. Погодка сегодня прекрасная. Такой август, на самом деле, чудесный. Но уже жалко, что кончился. Уже конец августа. Вот так вот. Лето вообще хорошее в этом году было. Мне кажется, лето очень хорошее было. В начале немножко холодное, в июне, но май теплый был, да, дождливый. Июнь был дождливый. Жучок такой чистенький у нас, да, чистенький. Еще ни в одной луже не валялся, потому что она стерильная должна была быть. Ну все, сейчас можешь изваляться где хочешь, жуч. Надеюсь, не будешь. Жуч вот тут развалился у нас на дороге. Ну вот, смотрите, шовчик, видите какой? Вот он шовчик. Вот он. Гадости показываешь. Небольшой, ну. И вот бритое пузико у нее все. Вот. Ну, вроде все у нее зажило, никаких воспалений, все, никаких шишаков, ничего нету. Вот. Жуч вот тут вот на дороге прямо развалился. Рядом с церковью. Вот так вот. Так, жучик какого-то там кота нашел. Вон, мчится. Ну, жучкан. Ну, жучкан, чуть не догнал. Жуч, иди сюда, мой хорошенький. Не надо гонять. Вот. Но жуч все равно продолжает метить территорию. Продолжает пометки свои ставить везде. Сегодня мы около церковки гуляем. Вот видите, такая церковка. Интересная. Тут все, видите, так вот люди около церкви живут. Там люди около кладбища, здесь около церкви. Ну, жуч, по лужам не будешь ходить или пойдешь? Ты чистенький пока еще. Ну да, сегодня не жарко, погода вообще шикарная, очень хорошая. Вот в этом доме, вот в этом, собака тогда на нас выбежала из-под забора прям. Опасная собака, не знаю, здесь она, не здесь. Там вроде заложили после этого все, но собаки вообще опасные товарищи. Жучка. Жучка, ну ты что там нюхаешь? Сейчас на тебе как накинется овчарка и сожрет тебя. А тебе еще жить да жить бы. Тебе бы жить да жить, жучок.
Да, вот тут вот заложили все снизу. А в тот раз она пролезла. Жучечка. Жучка. Ну, как ты вот улегся? У тебя там шрам же, а ты решил изгваздаться, да? Теперь надо тебе мыться идти. Не знаю, вода холодная. Как этот шрам твой? Ну нет, пусть помоется. О, взяла и легла. Ну что ж ты, жучок, такой? Остановились. Решили тут кое-что в телефоне посмотреть, остановиться. А жучок улегся. Эх. Ну все, жучка надо скупнуть. О, побежал. Ты смотри. Жучок, подожди. Ну все, жучок увидел речушку нашу. Давай, жучок, вскупнемся. Давненько ты у нас не купался, мой хорошенький. Давай, как следует, искупайся. О, молодец, жучканчик. О, один на пляже у нас жучок, обмылся. Молодец. Все, искупался, да? Искупался? Пришел чего, отряхнуться около меня? Иди еще искупайся. Так, что здесь, мой хороший? Так, ну тряхайся. Что-то 2 попытки отряхнуться было, и все. Жуч, все? Ну, молодец. Все, недолго жучок искупался. Водичка что, холодненькая? Но сегодня не очень жарко. Погодка хорошая очень. Не жарко, 22 градуса. Солнышко светит. Анжелка вон по телефону трещит. Видите, облака чудесные. Шикарная погодка. Подольше б такая стояла. И сентябрь пусть такая стоит, и октябрь. Мы всегда рады такой погодке. Жучок чистенький. Такое редко бывает. Да, жучок? Такое очень редко бывает. Собака. Персик. Жученька. Идем гулять. Решили еще чуть-чуть погулять. С другой стороны деревни зашли мы. Да, травка-то, видите, вся уже жухленькая. Все, травка уже свое отжила. Жуч. Жучка нюхает тут все травки ее. Вон как. Жуч, давай поколебься чуть-чуть. Ну, будешь колебиться, нет? Да. Рыжулька. Приветик, мой хорошенький Рыжулька. Ты что, на меня даже не смотришь? Смотри, что у меня есть. Ля-ля-ля. Играться будем? Смотри, и вот так вот. Оп. Туда шлындаешь. Вот так. И тащишь. Рыженький, давай играться. Давай по-хорошему играться, а то придется тебя заставить. Так, ты что там, клеща уже нацепил на себя, да? Нацепил клеща на себя, что ли, а? Что это такое у тебя на шейке здесь? Ну точно, вон он. Вот он. Клещ обыкновенный. Глазки капают у тебя тоже, да? Рыжуль, что ты там? У дяди Миши что-то сожрал, что ли? Ну даешь. Ну, Рыжулька. Ну даешь. Давай играться. Давай, мой хорошенький. Ты покушал уже. И жучка покушал. Да? Рыжульчик. Давай играться. Давай, смотри. Оп. И давай. И давай. Рыженький, ну ты даешь. Ты что, думаешь, это кусок колбасы, что ли? А? Какой же ты шугливый у меня. Какой же ты у меня шугливый. Ладно, Рыж, не буду я тебя мучить. Рыжуля, иди сюда. Иди сюда. Иди, мой хорошенький. Ох, деловая колбаса, я не могу. Рыженький, ну давай поиграемся. Давай. О, кто там хрюкает? Слышишь, кто хрюкает? Там жучок уже обхрюкался. Он завидует, что я с тобой играю, а с жучкой нет. Так, жуч, ну ты че, мой хорошенький? Ну, ты че, играться будем? Вон у меня какая. Ты-то играться любишь, жуч? Ты-то любишь играться?
Жучка. Жучка тоже не любит играться. В общем, все от меня разбежались. Никто со мной играть не хочет. Ну а я, наконец, оборудовал как следует свою лабораторию. Вот видите, теперь у меня вода подается вот отсюда, от раковины. Да, вот. И отсюда вот идет вода холодненькая. И будет уходить вот сюда. Ну, потому что воду жалко просто выливать в землю. Я ее набираю в бочку, а потом поливаю. Вот тут на всякий случай у меня еще несколько бочек, ванна. Вот. Электричество мы провели в нашу беседку. И теперь у меня здесь просто красота. Свет, пожалуйста. Опа. Включается. Уже не тянут тройники ниоткуда. Все здесь. Все рядом, все под рукой. В общем, работать стало намного приятнее. Ну и вон там капульчики уже сейчас будут капать. Вон они потихонечку. Брашка в теплице подошла, и нужно ее перегнать и поставить, наверное, уже последнюю брашку в этом году. Анжелка вон клубнику собирает. Ну куда там по-копанному-то? По-копанному куда? О, пахнет прям, да, ей? Ну, она какая-то ну, не совсем красненькая, да? Солнца мало. Да, мало. Из-за огурцов. Нельзя оставлять, она мокрая. Из-за огурцов, вот из-за этих, которые уже свой век отжили. Видишь, она даже не краснеет, а уже тухнеет. Угу. А потому что воды, может, много здесь. Хотя грядка высокая, но вот дожди последнее время и... Ну все, огурцы здесь у нас последний год. Здесь вся грядка будет. Видите, да, в каком они состоянии у меня сейчас эти... Ой, какой огурец! Огурцы где? Вот. О, хорошенький. Давай, срывай его. Ужас. Я, кстати, люблю такие огурцы, на самом деле. Вот кто-то говорит, что они ужасные, кто-то говорит, что они на арбуз похожи. Но на самом деле там такие семечки большие, вот в таких огурцах. Прям одной семечкой можно наесться. И они не горькие, ничего подобного, они не горькие. Как раз вот это вот спелый огурец. Не знаю, мне нравится. Я вот эту кожу картофелечисткой снимаю. Вот. Кожу снимаю картофелечисткой и в салатик себе вот такого огурца, вон он, больше руки, объестся на самом деле. Помидорчика пару. И вот мы сейчас едим только огурцы и помидоры, во всяком случае. Вот так вот. Сейчас я вам расскажу анекдот из жизни. Так, здесь у нас стулья. Анекдот из жизни. Просто не поверите. Значит, смотрите. Вчера делали заготовки. Ну, тут соседка пришла, какой-то новый рецепт. Так, не на этой банке, на другой сейчас. Вот она другая банка. Значит, все дело в чем. Смотрите. Значит, здесь у нас вот сверху, видите, укроп. Якобы укроп. Вот он у нас здесь, укроп. Анжел говорит еще причем, ой, у нас укроп мелкий, его нету, нужно где-то там искать будет, потому что укроп, ну что-то с укропом у нас в этом году не пошло. Вот, а соседка такая, не-не, я нашла укроп, все нормально. Сейчас я вам покажу этот укроп. Она такая, а я за теплицей нашла у вас укроп, хороший укроп, такой большой, все нормально. Сейчас я вам покажу, это вот анекдот, просто анекдот. Вот он укроп. Вот он. Вы представляете? Это хорошо не борщевик. Это вымахал здесь куст сныти. Вот сныть, она же даже пожелтела. Вот такой вот куст сныти вымахал. А соседка говорит, я нашла укроп. И представляете, засолила с семенами сныти. Вот что делать? Я не знаю. Но вот семена на самом деле... Ну вот понюхать нужно. Ну что же вы за хозяйки такие? Вот так вот помогли Анжеле закрыть банки по новому рецепту со снытью. Вот, из одной банки мы вытащили, она не закрывалась, плохо закрывалась, вернее, мы ее решили в холодильник поставить, чтобы не переливать. А вторая банка вот такая вот была. Ну и, естественно, не знаю,
Сейчас будем переливать. Ну, не на сныте же нам рассол делать. Ох, вот так вот. Вот он анекдот. Не, я нашла у вас укроп. У вас за теплицей там такой укроп хороший растет. Я сразу подумал, какой там укроп? Там не может быть просто укропа. Ох, вот так вот. Ну, не знаю. Или попробовать со снытью. Что думаете? Пишите в комментариях. Да, может быть, какой-то будет очень вкусный рассол, и потом все будут делать со снытью, а не с укропом. Рыжуля, привет. Мы охотники за тобой. Мы решили посмотреть, как ты жрешь. Рыженький. Вкусненько тебе? Вкусненько? Вкусненько? Жри. Давай, жри. Ну, пасет. У него клещандр сегодня был на шее. Но сказали, котам клещи не страшны. А почему собакам страшно? Ну, вот как-то так. Знатоки поделились такой новостью. Рыженький, ты очень медленно ешь. У тебя зубов нет, что ли? Ну, жри. О, чё? Вы уже уходите, что ли? Ну, давайте, пока. Я вас вообще не звал сюда. Жабу будешь снимать? Жабу? Не буду. В ведре? Нет, только Не пугай рыжего. Он думает, что там жаба. это подстава какая-то. Так, дайте поесть спокойно человеку. Так, рыженький уже оборзел. Анжела вон колбаску режет. И рыжий решил тоже на крылечке. Ну, кинь еще кусочек ему колбаски. Так. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Вот так вот. Приручаем рыжего потихонечку. Жучка пока дрыхнет, рыжий тут харчеваться пришел. Да, рыжуля? Пришел прохарчеваться? Ну, молодец. Все, и на место. Вот здесь вот ему безопасно. По центру пока еще боится. Потому что он должен сдриснуть, если что. Если что, сразу убегает. Первый кусок он вообще взял и чуть ли не к дяде Мише убежал есть. Рыженький. Молодец. Оп. Ну, рыжулька. Лев Маргаритович. Рыжулька, ты что спрятался? Лев Маргаритович. Ну все. Зимовать у нас будешь, да? Он меня не слушает даже. Анжела кормит. Че его меня слушать? Ну хватит, тоже баловать не надо. Кота. Колбасой. Рыженький. Ты ж сытенький. Ты чё такой несчастненький, да? Уже не манш посижу. Рыженький. О, какой. И чё это? Сырком ему еще. Он сырок не любит. Тем более адыгейский. О. Вот так вот. Рыжулечка. А мы костерок жжем, видите? Костерок жжем, решили шашлычков поделать. Кабачки пожарим и миска немножко. Сегодня у нас такой, можно сказать, отдых. Ну ты чё приперся? Чё приперся, рыженький? Еще хочешь покушать? Молодец. Молодец, рыженький. Пришел сюда. Какой хорошенький, рыженький котик наш, а? Ну ты не лопнешь, деточка-то, а? Сколько ж можно? Сколько ж можно жрать-то? Сейчас вискоса пожрал целую пачку. У меня Муська полпачки. И то нехотя ест. Мама ее силком кормит. Я говорю, мама, успокойся, не корми больше Муську. Твоя мушка безумная. Муська, да, енот полоскун. Ну что, рыженький, все, ложись. Отдыхай на коврике, да? Ложись, отдыхай на коврике. Рыжулька расслабился, да?
Расслабился, прилег у тапочек. Ну все, покушал, Рыжульчика. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Ну вот я тут шашлычки жарю. А Рыжулька тем временем, он пасется у открытой двери дома. И заглядывает туда. Заглядывает, мой хорошенький. Того и гляди, ныркнет. О, так, интересно, интересно. Интересно. Намывается. Рыжуль, ты чё намываешься? Чё намываешься, мой хорошенький? Ну ладно, а то с тобой сейчас шашлыки подгорят. Анжелка ругаться будет. Жучочек, приветик, мой хорошенький. Так, вот она, территория, видите, поделена. Здесь жучка, там рыжулька. Вот так они и поделили территорию. Один справа, а другой слева. Их покормить надо, но сейчас не было времени. Занимались камином. Смотрите, разобрали мы. Жуч, ну, давай покажем, что мы разобрали, да? Давай, мы хорошенький. Башкой сейчас об камин ударилась. Вот он, камин мы разобрали и по частям, ну, сняли стекло, всякие колосники вытащили. И сейчас покажу, конечно, поставили мы, Жуч, иди, погуляй пока. Поставили мы его так очень условно, но хоть затащили в дом. На самом деле втроем затащили. Очень тяжело было. Вот, видите, вот так вот он встал. Ну, естественно, это просто он пока встал. Он, наверное, будет чуть сюда смещен и на меня еще. И, естественно, поднят. Естественно, будет поднят. И, наверное, да, сюда поближе. Здесь, видите, место, я думаю, побольше нужно будет. Потому что, ну, розетки это все уберется, вы не смотрите. Здесь еще будем стену листами огнеупорными прокладывать. Вот так вот открывается он. Видите, вот. Открывается вот до такой степени. Вот. То есть топка достаточно большая. Сюда, по-моему, ну, достаточно большие бревна влезут. 50 сантиметров точно. Вот. Единственное, что вот не знаем, на что его ставить. Здесь вот ножки такие есть. Вот. Но они небольшие. То есть максимально, насколько он увеличится, ну, там на 5 сантиметров. Может быть, я думаю, просто шпильку вот эту заменить на какую-нибудь высокую. Но не согнется ли эта шпилька под его весом. В общем, тут буду думать. Либо поставить его просто на, как он называется, на бетонные блоки. Они 20 сантиметров высотой. Вот я думаю, на 20 сантиметров, если поднять его, то как раз он достигнет нужной высоты. А потом уже мы его подключим, сначала запустим. А уже потом, да, может быть, даже и зимой будем строить короб из него. Вот. Так что вот. В дом затащили, уже грандиозное событие, потому что весит он 200 килограмм. Вот. А у нас здесь двери, видите, какие двери узкие. Двери узкие, тут ступеньки. А кто это такой у нас тут? А кто это у нас такой тут? Это кто такой? Это чей такой? Чей мальчуган? Ты что, кушать пришел? Молодец. Молодец, тебя вчера накормили хорошо. Да, надо им покормить, конечно, дать. Но сейчас вот хватился, а у рыжего корма нету. Надо сейчас съездить. О, Рыжулька испугался. Знаете кого? Жучка. Жучка. А жучок-сушничок у тебя есть. Жучок-сушничок покушал с утра. Ну ладно, поеду я тогда рыжему корм куплю. Вот на этом, пожалуй, и все на сегодня. Да, жучок? Да, мой хорошенький. Хорошенький жучек, хорошенький. Брехал сегодня на гостей, брехал, молодец, работу выполняет свою. Молодец, жуч, молодец, молодец. Ну все, ребят, увидимся в будущем. Пока.